ты научу. Посадил журавль на спину, гордый с собой лесу. Смыл под облака доски. Буду ждать тебя в лесу. Ты на самом вниз не падать, чаще крыльями маши. Куманек, да я бы рада, только нечем. Камыши, рухнула она, и чудом из нее не вышел дух. Все равно летать я буду, я лиса, я не петух. А журавль к лисе спустился, научилась ты летать? Научиться научилась. Ой, не сесть мне и не встать. Очень больно приземляться, еле ноги волочу. Надо больше упражняться, лезть на спину прокачу. Смысл, сэр, поднялись и тучи облаков. Каждый день твой здесь я, ты не давай без дураков. Как удачно приземлиться, мне подробно расскажи. Вот тебе совет, лисица, еще крыльями маши. Снова вниз лиса упала, в землю с головой ушла, только через месяц стала. Еле кости собрана, по земле ходить привычней, птицей мне уже не стать. Говорит мой опыт личный, вредно по небу летать. Вот такое дело было. Что случилось дальше с ней? Отомстить лиса решила и представился шанс ей. Вот однажды по болоту шла лисичка на охоту, повстречала журавля. Головой лисе кивал, но хоть каши и немало,
хочет сосед звать подругу на обед. Заим журавль обиду, хоть и вежливо с виду. Но задумал он и так гостей встречать негоже. И еще был случай тоже. Конец, кто слушал их, тот молодец.